хочешь узнать, как одним жестом заставить ее почувствовать себя. Ты думаешь, дело в словах, в унижении, но настоящая власть кроется в тишине. Ее эго — это хрупкий замок из стекла, построенный на фундаменте чужого внимания. И ты знаешь его самое уязвимое место. Вот правда, чем больше она пытается тебя впечатлить, тем громче тикает часовой механизм ее самооценки. Представь, она рассказывает о своем триумфе, ее глаза горят, она ждет твоего восхищения, а ты просто смотришь сквозь нее. Твое молчание становится зеркалом, отражающим ее отчаянную потребность в одобрении. Это не случайность, это психология. Лишая ее реакции, ты отнимаешь кислород, которым дышит ее гордыня. Просто продемонстрируй полное ледяное безразличие к тому, что для нее важнее всего.